Смотрите, ребятишки, сейчас нахожусь в своем личном лесу. Ну, я его не выбирал. И, соответственно, как говорится, пользуюсь тем, что у меня есть. Сейчас мы свалили пару осин и шинкуем их на доску, ну, на бревна и на дрова. Когда имеешь свой личный лес, это прекрасно. Нашел в своем лесу одну, вторую осину, уже кора там отваливается. Ну и чтобы не дать ей стухнуть на корню, то сейчас я ее, как говорится, валю. Не знаю, что тут одной рукой. Вот так вот. И там вторая еще. Это когда нам выделяли фермерское поле, то как бонус попался этот лес. Ну и соответственно я тут его периодически почищаю. Вот сейчас еще эту свалю. И что там, откуда труха посыпалась? Так, это с этой же и посыпалось. Всякое такое кривое вон еще. Там еще эти осины. Вот. Ну, как говорится, я почищаю, а молодое нарастает. А почищаю, соответственно, как-никак веточки, дровишки. Ну, такое, все как я люблю. Всех благ. Оказалось, не осина, а ясень. Ну, это очень приятно. Распущу на красивые досочки. Но я завесил ее на той осине. И сейчас эта осина должна тоже упасть. Большая осина и страховая. Ну, я тут не зарезал ничего, как бы. Но она тут уже хрустит. Фиг его знает. Масштабировано так, да? Вот такой я молодец. Вот такой я молодец. Такая красотень. Ну просто прелесть. Вот говорю, моя полешка. Вон там огороженная территория. Вот это осинка. Вот так вот. Вот лес. Там еще в середине лес. Здесь болото, которое там, ну, в хорошие года, до середины лета полностью наполнено водой. Можно там на лодке плавать. И, ну, не буду распространяться. Очень хорошо. Ну и говорю, когда почищаешься, здесь, блин, хмызняка просто капец. Этих веток кучи. Ну и, соответственно, сейчас, как говорится, если почистить, взяться просто свою территорию почистить, то, ну, я буду закрывать объемы. А по поводу щупорезов, что с ним делать? Да, блин, когда в лесу кто-то выписывает делянки, они зимой еще их заставляют прибирать и сжечь эти ветки. Блин, на одной елке такое огромное количество просто щепы. И самое интересное, эти ветки, они все одного диаметра. Ну там 5-6, 5-6, 5-6. Такое. То есть, во-первых, удобно. Большое количество кислого вот этого вот субстрата. Ну, это если касаемо там закладки
голубейки или мульчирование. Уже проверено. Я иглицей зеленой мульчировал. Все прекрасно. Все чудесно. Сейчас этой иглицы просто под кустами не найти. Ну и говорю, хорошо, когда ты видишь, как говорится, отображение своих действий. Все используешь абсолютно. Абсолютно. А лес я не буду убирать. Перспективы такие, что лес, естественно, затенение, потом влага, воздухообмен какой-то такой. И то есть тут на доращивании, в принципе, можно оставлять. Но это как перспектива, без всяких сеток, без всякой ерунды. На доращивание оставлять саженцы. Чего угодно, начиная от туй, заканчивая там клюквами там всякими. Всем таким. Они будут тянуться, стремиться к свету, вытягиваться и находиться в такой среде нежной, спокойной. Вот. Ну какие? Тут надо все равно утилизировать это все. Оно каждый год падает. Осины уже переростки. Соответственно, вот это вообще сама по себе сегодня рухнула. Она уже сухая была. Полумертвая. И когда это падало, эту захватило. И там еще рубануло одну пологую. Так это я, чтобы первый раз сюда приехал. Это я уже не первый раз. Как говорится, сколько полюшка у нас есть, столько мы здесь и как бы тусуем и подгребаемся.